как и следовало ожидать, люди не забыли праздник. Цветы были не только у меня. Были первые люди города на празднике. Люди до сих пор идут, кладут цветы, поздравляют друг друга с праздником. Много полиции, но никаких провокаций. Все тихо, спокойно. С Днем Победы, друзья! С праздником! Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте у неизвестного поселка на безымянной высоте. Держи. Был однажды лежали как могли, этот день победы. Ураган пропал, это праздник, с длиною на висках.